Арифметическая прогрессия. Отличная тема, я вообще обожаю последовательности, потому что как минимум многие из них отражают гармонию нашего мира. И не только гармонию в музыке, например, а гармонию красоты вообще. Вы, кстати, слышали про теорию Мальтуса? Суть ее очень проста. Народонаселение растет геометрически, а производство продуктов питания арифметически. Отсюда войны, голод и всякое такое. Проблема эта, по сути, не решена уже 2 века. Вам же за ближайшие 2 минуты надо осилить арифметическую прогрессию. Я вот уже здесь сделал зарисовку и привожу пример хороших чисел. 2, 4, 6, четные числа. Можно их дополнить нулем или даже минус двойкой, и в данном случае получится арифметическая прогрессия, члены которой обычно обозначают вот такими ашечками с индексами А1, А2 и так далее. Общий член АН. То есть арифметическая прогрессия – это такая последовательность чисел, в которой разность между последующим членом и предыдущим членом остается неизменной, фиксированной, и называется она шагом прогрессии. Дэшечка часто обозначается. По определению, третий член последовательности можно найти, прибавив к первому 2D. А четвертый можно найти через первый, прибавив к нему уже 3D. Математики обожают выводить формулы. И в данном случае легко получить формулу n-ного члена последовательности. Нужно к первому прибавить d, взятое n-1 раз. Ура, формула получена, и можно даже похлопать в ладоши. Ну а сейчас момент истины. Попробуйте взять паузу и вычислить указанную сумму, не пользуясь калькулятором или вольфрамушкой. Пробуйте, думайте, а здесь уже решение. Отразим слева направо нашу последовательность и напишем под исходной. Сумма всех этих чисел ровно в 2 раза больше искомого ответа. Но это ничего, у нас зато появились такие пары чисел, в которых сумма одинаково равна 100. Кто не верит, пусть проверит, а затем попробует понять, сколько здесь написано сотен. Выяснить это можно по-разному. Мы, например, запишем знакомое заклинание. А n здесь 99, а первое 1, а разность равна 2. Получается очень легкое уравнение, откуда находится n, равное 50. Дальше дело за малым, нужно 50 умножить на 100 и поделить на 2, потому что мы нашли ответ вдвое больше нужного. Получим 2500. Кстати, математики еще очень любят обобщать. Вот 100, например, это первый член последовательности плюс последний. 50 – это количество членов. Поделив на 2, найдем формулу суммы первых n членов арифметической прогрессии. Ура! У решенной задачи есть просто роскошная геометрическая интерпретация. Оранжевый квадратик по площади равен единице, зеленая площадь равна 3, и далее все наши числа вплоть до 99. Вы, конечно, узнали, что получилось, да? Группа Диедро D4, вообще класс. В общем, нашу сумму можно вычислить через площадь, а именно площадь квадрата со стороной 50. Ну вот, вроде бы с арифметики начали, а пришли к геометрии. Ответ у нас совпадает с предыдущим, что очень приятно, 2500. Последняя задачка будет из ЕГЭ. Бригада маляров красит забор длиной 240 метров, ежедневно увеличивая норму покраски на одно и то же число метров. Известно, что за первый и последний день в сумме бригада покрасила 60 метров забора. Определите, сколько дней бригада маляров красила весь забор. Веселит меня здесь то, что с точки зрения нашего родного русского языка, правильный ответ – 1 день. В третьей строчке мы это четко видим. За первый и последний день, то есть между собой они совпадают. Ну да ладно, оставим лингвистику и попробуем угадать, что от нас хочет компьютер за 9,5 секунд. Заметим, что в условии фигурирует арифметическая прогрессия. Сумма первых n членов равна 240 метрам, первый плюс последний это 60 метров. Решив уравнение, найдем n равное 8. Ну что, на сегодня все. Мыслите критически, занимайтесь математикой. Счастливо!